То есть с вас начнем, вас не задерживал. Скажите, пожалуйста, так я прошу прощения, давайте потише чуть-чуть, потому что идет запись. Yeah. Скажите, пожалуйста, ожидали ли вы, что Одесса окажется такое сопротивление? Сейчас вы наверняка смотрели турнирную на таблицу, знали положение команд, рассчитывали, что это будет такая напряженная игра. I I know that the expected game will be difficult, but I believe that if we play it, like we know, play it, it will not be enough for Odessa to win this game. My players underestimate the team. Yes. When we prepared the game, I told them.

определенные сложности с нашей защитой. Дело в том, что у нас новые игроки, поэтому приходится что-то менять. Ну, и не получилось их еще полностью заиграть так, как нужно. Э -э, играли, начали играть хорошую защиту тогда, когда была уже разница в 10 очков. Это было просто. <говорит> <говорит> Есть ли вопросы к наставнику гостей? Спасибо. <говорит> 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 <говорит>